Приветствую вас, дорогие мои подписчики, в творческой студии Елены Тюриной. И сегодня я хотела бы поделиться с вами очень интересным фактом из нашей жизни. У нас был скворечник, в котором селились каждый год скворцы. Но однажды, прилетев весной, скворцов со скандалом выгоняет из скворечника, кто бы вы думали, белка. Оказывается, белка за зиму устроила там склад своих запасов. У нас был второй скворечник, куда скворцов также не пустили. В другом скворечнике белка устроила себе гнездо, и в скором времени у нас появилось 2 бельчонка. Но мы об этом узнали в странных обстоятельствах. Вначале случился ураган. Сильный ветер сломал дерево, на котором был установлен наш скворечник. Мы решили переставить скворечник на другое дерево. И пока мой муж, взяв за шест скворечник, переносил его на другое дерево, белка выпрыгнула из скворечника и наблюдала за его действиями, но не уходила. Оказалось, в скворечнике в это время было 2 маленьких бельчонка. После того, как мы установили скворечник на новое место, белка благополучно забралась к своим бельчатам. Вот такая смешная, юмористическая история из жизни. Я рисую на маленьком кусочке великолепной бумаги Сенельер Пастельгард, производства Франции. Он был вложен как образец в мой набор недавно купленной сухой пастели Сенельер. Это абразивная бумага с пробковым напылением. На этом клочке я вам показывала обзор бумаги для пастели. Вы можете перейти по ссылке. Эта бумага великолепна для пастели. Пастель на ней не осыпается, ее можно не закреплять фиксативами. Она сохранит свою красочность и бархатистость и не потемнеет. Также можно послойно наносить пастель. На этом маленьком кусочке мне все же удалось детализировать нашего главного героя – белку. Она с любопытством выглядывает из скворечника. Кто же там опять пришел ее беспокоить? Ведь она так хорошо устроила себе домик. Делитесь своими интересными историями из жизни в своих комментариях.
наша белочка ожила. Она выглядывает из своего скворечника. А я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал, кто еще не подписался. И до новых встреч, друзья, на канале Творческая студия Елены Тюриной.